Задолбал этот скрип дверей. Разобрал ограничитель. Фиксатор, или как это там называется. В общем, разобрал, тут все было сухо. И один заклинивший был. Вот, сейчас вот разобрал. Смажу и поставлю обратно. Так вот. Резинка здесь стоит. Вот одну уже смазал, часть поставил. Сейчас вторую смажу. Вот он тут скобами разгинается. И все, закручивается. Чтобы ее снять, надо открутить тут на 12. Тут 2 на 10 на двери и обшивку снять. Снутри вытаскивается.